Привет всем! 8 апреля. Значит, собираем наш вентилятор. Как вы видите, я выкинул эти старые вот эти штампованные жестянки, потому что они сечение сильно широкое было, 2 дюйма, а эти на полдюйма, прокат такой, полдюйма на 1, ну в общем где-то 25 на 12 такой прокат. И они, эти штуки, просто стояли прикрученные к этому корпусу шурупчиками. А я сделал, видно или нет, да, вот здесь видно, я приварил вот такую вот железку, тоже прокат, и уже наша подвеска, она сама сделалась рамой, и все это сделалось намного серьезнее, чем было. Значит, от флянца, от мотора отпилили вот такие сегменты, вот эти, чтобы, опять же, сечение для воздуха уменьшить, чтобы было где воздуху проходить. Ну вот наш подшипничек, все чистенько, все смазано. Пойдет наш флянец сюда с сальником. Ну а сверху винт, вон там вы видите ротор, пока он еще открытый, валом стоит на полу. Ну и наш винтик. Винтик пойдет вот таким образом. Вот так вот примерно. По полу катается, конечно. Винт еще надо застопорить. И шляпа эта глубокая, можно регулировать винт поглубже маленько или высунуть его, не знаю как. Я, наверное, посередине его где-то расположу примерно. Он еще не покрашенный, это покрытый праймером. Как вы видите, сколько получилось много воздуха, да? Много света через все это дело. Я думаю, дуть будет неплохо. А эти 2 железки, они будут работать как небольшой спрямляющий аппарат, чтобы воздух у нас змеей здесь не закручивался. Они будут немножко спрямлять воздух на заходе. И это. И может быть, ну, спрямляющие аппараты они ставят, я знаю, на вентиляторах, на быстрых, чтобы воздух не вился, значит, таким смерчем, а ударялся об какие-то стенки, спрямлялся и шел прямо. Вот такие дела. Будем собирать дальше, покажем, что получится дальше. И сегодня хочу покрасить этот винтик таким красным цветом. Соберем мотор, поставим, статор. И я думаю, вентилятор будет сегодня более-менее закончен.